السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. सूरह हशर की दो आयत हैं जिनका तर्जुमा इस तरह पर है कि ऐ वो लोगों Бисмиллахир-рахманир-рахим. अल्लाह का तकवा इख्तियार करो О вы, те, которые уверовали, бойтесь Аллаха, и пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра. И бойтесь Аллаха, воистину Аллах, сведущий о том, что вы делаете. И не будьте подобны тем, которые забыли Аллаха, поэтому Он заставил забыть их души свои. Это они и есть порочные. Нередко можно видеть, что человек считает грехи обычным делом и не обращает внимания на их опасность. Но это пренебрежение погружает человека в новые грехи. И таким образом человек постепенно забывает о благодеяниях и забывает о тех критериях, к достижению которых должен стремиться верующий. В нем уменьшается страх пред Всевышним Аллахом, и он отдаляется от богобоязненности. И в нем не остается совершенной веры в будущую жизнь. И таким образом, претендующий на веру отдаляется от условий веры, и он не остается верующим в глазах Всевышнего Аллаха.
В этих аятах Всевышний Аллах обратил внимание верующих на то, что они не должны волноваться об удобствах этого мира, о развлечениях и родственных связях, а должны беспокоиться о своей будущей жизни. Вы должны отдавать предпочтение достижению высокого уровня веры и богобоязненности. Самым главным, о чем вы должны беспокоиться, это о своем расчете и своей будущей жизни. Если вы будете действовать ради этого, то в вас также будет развиваться и истинная нравственность. И эта нравственность будет ради достижения довольства Всевышнего Аллаха, а не показной нравственностью. Вы станете настоящими верующими и обретете духовное развитие тогда, когда ваше внимание будет обращено к вашему будущему. Ваша вера во Всевышнего Аллаха будет бескорыстной тогда, когда вы будете стремиться снискать довольство Всевышнего Аллаха и когда вы будете стремиться поступать согласно Его повелениям. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, давая толкование этого аята, изрекает: «О вы, те, которые уверовали, бойтесь Аллаха, и пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра. И бойтесь Аллаха, воистину Аллах, сведущий о том, что вы делаете». То есть, Ему хорошо известно, что вы совершаете, и Он не примет ваши неискренние деяния. Хазур поясняет, поэтому каждый из нас должен размышлять об этом, и мы должны стремиться к пониманию этого повеления Всевышнего Аллаха. Мы должны следить за своими делами, будучи богобоязненными. Мы должны совершать такие деяния, которые улучшат нашу будущую жизнь. Всевышнему Аллаху все известно, и Его невозможно обмануть, потому что Он знает даже те мысли, которые возникают в сердце. Как сказал обетованный Мессия мир ему, Аллах хорошо различает между искренними и неискренними деяниями, и Он не примет неискренние деяния. Поэтому каждый верующий должен беспокоиться о своем будущем, когда он будет давать отчет о своих деяниях. Мы не должны все свое внимание обращать только к этому миру, как это делают неверующие. Напротив, мы должны поступать в соответствии с богобоязненностью, чтобы достигнуть подлинных успехов. В этом аяте Всевышний Аллах сообщил нам метод достижения успеха в этом мире и в мире будущем.
Человек должен беспокоиться о своем будущем, и если он так поступает, то будет улучшена его жизнь в этом мире и в мире будущем. И пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра. Поступая согласно этому повелению Всевышнего Аллаха, человек будет успешен не только в этом мире, но, по милости Всевышнего Аллаха, он будет успешен и в будущем мире. Мы ничего не сможем обрести в будущем мире до тех пор, пока мы не начнем готовиться к будущей жизни, начиная с сегодняшнего дня. В связи с этим аятом я хочу сказать, что это один из аятов, которые читаются в проповеди Никах. И это последний аят, который читается в проповеди Никаха. Всевышний Аллах, обратив внимание на различные аспекты семейной жизни, изрекает: «Хорошо относитесь к своим родственникам и выполняйте свои обязанности, которые будут на вас возложены в связи с никахом. Всегда выбирайте правдивость. И если вы будете поступать так, то вы получите возможность совершать благие деяния и выполнять свои обязанности по отношению к своим родственникам. Вы обретете успешную жизнь, если вы поступаете согласно повелениям Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним». Далее Всевышний Аллах изрекает с еще большей настойчивостью: если вы будете следить за тем, что вы предпосылаете на завтра, то благодаря этому вы будете поступать согласно повелениям Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дали нам много повелений, которые улучшают нашу семейную жизнь. Если человек будет размышлять об этом, то ему станет ясно, что все эти повеления ему во благо. Как сказал об этом первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, если человек будет поступать согласно этим повелениям, то будет улучшена его жизнь в этом мире и в мире будущем. И ваша семейная жизнь в этом мире будет подобна раю. Из-за того, что вы поступаете согласно повелениям Всевышнего Аллаха, вы обретаете награды будущего мира. И это касается не только вас. Благодаря вашим благим деяниям, ваши потомки тоже станут совершающими благие деяния. И таким образом, вы не только улучшаете свою будущую жизнь, но и улучшаете свои будущие поколения, и таким образом вы станете гарантией того, что ваши будущие потомки тоже станут совершающими благодеяния. Одним словом, если те люди, которые из-за мелочей разрушают спокойствие своего дома, поразмышляют над этими повелениями Всевышнего Аллаха и будут поступать согласно им, то они не только станут гарантией спокойствия своего дома, но и гарантией правильного воспитания своих детей и гарантией того, что их потомки будут поступать в соответствии с богобоязненностью.
и они также обретают награды в этом мире и в мире будущем. सिर्फ आपकी ही औलाद नहीं, Те люди, которые из-за незначительных вещей разрушают спокойствие своей семьи, должны думать о том, что их дети являются не только их детьми, но и драгоценностью общины. अपने आप को अल्लाह ताला Обязанностью родителей является указание правильного пути. कोशिश करने वाले И родители могут это сделать тогда, когда они сами будут стремиться поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. अमल करने की तरफ, Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность следовать этому. हमारी जिंदगी में Это является одним из тех аспектов, ऐसे मौके आते на которые Всевышний Аллах обратил наше внимание, и поступая согласно этому, हैं, आखिरत पर नजर नहीं, мы можем улучшить свою будущую жизнь दुनिया के वसाइल и будущую жизнь своих детей. सब कुछ समझ लेते हैं। В нашей жизни бывает много таких ситуаций, когда мы не поступаем в соответствии с богобоязненностью, забывая о своей будущей жизни и отдаем предпочтение своим мирским нуждам и неосознанно отдаем предпочтение мирской помощи перед помощью Всевышнего Аллаха. И мы портим свое будущее в этом мире из-за своей слабости, из-за своих недостатков, из-за своей лени. ये नहीं सोचते И также мы не уделяем должного внимания своему будущему в мире будущем. И мы не задумываемся о том, каким разрушительным последствиям это приведет. चाहिए कि जो काम करे Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, однажды обратил на это наше внимание посредством кратких изречений. कत्ल कर देना चाहता Он сказал: है, गाली निकाल верующий человек, прежде чем начать какое-то дело, должен поразмышлять о его результате. रखे, Например, तकवा पर когда человек пребывает в гневе, он бранит и хочет убить своего противника. Но он должен подумать о том, какие будут последствия этого. И если он будет поступать согласно этому правилу, то он получит возможность следовать по пути богобоязненности. Если мы посмотрим на грешных людей, то нам станет ясно, что когда они совершают свои грехи, они не думают о последствиях своих грехов, и это является действием сатаны. गुनाह करने वाले Очень редко бывает так, что совершающие убийство или совершающие кражу сами признаются в своей вине и сами готовы понести наказание. ऐसे लोगों की जुनून की कैफियत Они делают это только тогда, когда они не в себе. बाकी हर अकल वाला Но когда они приходят в себя, они стремятся спасти себя, как это делает каждый разумный человек. Но что касается тех, для кого совершение преступления уже стало привычкой, то это к ним не относится. नहीं फरमा रहा, Здесь Всевышний Аллах не говорит о сумасшедшем человеке или о преступнике, वाला मुंह फरमाता है, а обращается к верующему человеку, и он изрекает, что признаком верующего человека является то, что он следит за тем, что он предпосылает на завтра. हुए कि नताइज पर या कल पर Хазрат, первый халиф, да будет доволен им Аллах, говоря о том, каким образом можно постоянно помнить о последствиях своих деяний, изрекает: надо верить в то, что Всевышнему Аллаху известно все, что мы делаем. Если человек убежден в том, что есть Бог, которому все известно, и который обо всем осведомлен, и который видит каждый грех, каждый недостаток, каждый обман и каждое пренебрежение, и он накажет за это,
то таким образом человек может спасти себя от грехов. आपने फरमाया Необходимо создать в себе такую веру. बहुत से लोग हैं जो अपने फ़राइज़, नौकरी, हिरफा, Есть много людей, которые проявляют пренебрежение к своей работе. रिस्क हलाल नहीं रहता। Если они будут так поступать मामलात में भी и не будут выполнять своих обязанностей, то их заработок не будет дозволенным для них. कल को बर्बाद कर लिया। И это означает, что они испортили свою будущую жизнь, и то, что они получили обманным путем. ये आयत जो अपने कल पर Одним словом, этот аят имеет в себе очень широкий смысл, и он удерживает верующего от всякого греха. उनके पाँव पकड़कर Нам надо создать в себе убежденность, что Всевышний Аллах видит каждое наше деяние. И Всевышнему Аллаху не нравится наш обман, पैदा करने की जरूरत है। который мы совершаем ради получения небольшой выгоды в наших делах. इस यकीन पर हम कायम हों कि अल्लाह ताला हमारे Или когда мы заключаем с кем-то договор и потом требуем от него, чтобы он заплатил больше, чем он должен по договору, то такие поступки ему тоже не нравятся. हम मामूली समझ И как сказал первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, вы обязательно получите наказание от Всевышнего Аллаха за такое поведение. जानबूझकर काम खत्म नहीं कर रहे कि शायद इस रिया से किसी को दुआओं में लाकर मजीद मुफाद उठा सकें। तो याद रखें ऐसी बातें खुदा ताला को पसंद नहीं, और जब खुदा ताला को पसंद नहीं तो फिर इसका बदला, जैसा कि फरमाया सिफावल ने भी, इसका बदला होगा, और इसका बदला फिर सज़ा की सूरत में ही है। बस मोमिन को कल पर नजर रखने का कहकर अपने मामूली Посредством слов пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра, Всевышний Аллах обратил наше внимание на то, чтобы мы поступали в соответствии с богобоязненностью в своих семейных делах, в общественных делах и международных делах. कि खुदा की पकड़ में И тот, кто не поступает в соответствии с богобоязненностью, тот должен помнить, что он получит наказание от Всевышнего Аллаха. मोमिन के लिए Человек не должен думать, что не существует никакой связи между религиозными и мирскими делами. खुदा ताला की हदायत के मुताबिक Для верующего есть повеление, что он должен поступать в соответствии с богобоязненностью в любом деле, независимо от того, является ли это дело религией или мирским делом. माली मनफियत Иногда человеку хочется спасти себя от убытка в мирских делах लेकिन याद रखना и получать прибыль в мирских делах. कि कोई ऐसा И он не обращает внимания на то, какие методы он для этого использует. Но вы должны помнить, что любой обман, который вы совершаете ради получения прибыли, отдаляет вас от веры и религии. И таким образом мирское дело станет для вас причиной религиозного испытания. दीन और खुदा से दूर ले जाता है। Верующий должен помнить, что религиозные испытания серьезнее, чем мирские испытания. बहुत ज्यादा है। В результате религиозных испытаний может испортиться жизнь в этом мире и жизнь в мире будущем. Одним словом, нам всегда нужно следить за своим сердцем и всегда держать в поле своего зрения то, каким будет итог наших деяний. И всегда надо помнить о том, что Всевышний Аллах видит все наши деяния. ये सोच Когда в человеке создается такая мысль, एक हकीकत тогда верующий становится истинно верующим. बढ़ा रहा होता है।
В этом деле каждый человек может следить за собой, за тем, каков уровень его богобоязненности. Чтобы узнать уровень его богобоязненности, нам не надо изучать отчеты, которые посылает община или ее вспомогательные органы. Для него достаточным является то, что Всевышний Аллах видит все его деяния. И он должен думать, что если он совершает это дело с чистым намерением и ради снискания довольства Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах воздаст ему многократной наградой. Но если у него есть плохое намерение, то он должен помнить, что он может получить наказание от Всевышнего Аллаха. Если каждый из нас будет выполнять свои обязанности с такой мыслью, то уровень богобоязненности в общине станет очень высоким. И тогда органам общины, ответственным за воспитание, не придется сталкиваться с такими трудностями, какие они испытывают в настоящее время. И исполнительным органам, и судебным органам общины не придется снова и снова напоминать о необходимости выполнения какого-то дела. С утра и до вечера мы должны следить за состоянием своего сердца. Нам необходимо защищать свое сердце от нападок сатаны. Если мы не думаем о последствиях своих деяний, то большую роль в этом играет сатана. Если мы не следим за тем, что мы предпосылаем на завтра, то это происходит по причине того, что мы забыли об этом из-за сатаны. Если мы забываем о том, что Всевышний Аллах видит все наши деяния, то эти мысли тоже внушает сатана. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что сатана находится в крови человека. Это подобно инфекционным болезням, которые находятся в крови человека, и со временем эта болезнь развивается, и наступает такое время, когда она проявляется очевидным образом. Однако человек не ощущает эту болезнь на начальной стадии. Даже если человек очень осторожен, и он что-то чувствует, но врачи не могут поставить диагноз. Как нам известно, многие болезни распространяются по воздуху, и ему ничего не известно об этом. Также в настоящее время атмосфера в обществе заражена духовными болезнями, и человек не знает, когда сатана проникает в его кровь и увеличивает его духовную болезнь. Духовная болезнь страшнее, чем физическая болезнь, потому что физическая болезнь имеет симптомы, и человек, посещая врача, получает лечение. Но когда по причине духовной болезни человек отдаляется от Бога, он не чувствует себя больным, напротив, он считает себя здоровым, и если его друзья и его родственники сообщают ему об этом, то он считает их ошибающимися и считает себя здоровым. Одним словом, сатанические духовные болезни страшнее, чем физические болезни, потому что во время этой болезни человек не обращает внимания на лечение этой болезни, и если другие люди сообщают ему о ней, то он их не слушает.
कि खून में गर्दिश करने से जो बीमारी आती है वो जिस्मानी बीमारी की निस्बत इस लिहाज से ज़्यादा ख़तरनाक है कि जिस्मानी बीमारी से जिस्म पर असरात पड़ने शुरू होते हैं, जिस्म टूटना शुरू हो जाता है, कसलमंदी की कैफियत होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद तकलीफ बढ़ती है, इंसान खुद महसूस करता है और डॉक्टर के पास जाता है कि मैं बीमार हूँ, दवाई दो मुझे। लेकिन रूहानी बीमारी ख़तरनाक इस लिहाज से है कि जब अल्लाह ताला से इंसान दूर हटता है और शैतान के हमले के नीचे आ जाता है तो तब भी खुद को बीमार महसूस नहीं करता। Верующим надо заранее предпринимать меры для защиты от этой болезни. Как я уже сказал, в атмосфере общества распространены многие духовные болезни, поэтому для того, чтобы уберечь себя от этих болезней, нам надо постоянно предпринимать меры для спасения от них. Или, другими словами, необходимо постоянное лечение. Для истинно верующего обязательно предпринимать меры против этих духовных болезней на постоянной основе. Следует помнить, что верующего никогда не покидает страх пред Всевышним Аллахом, и так и должно быть. Относительно святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в хадисах повествуется, что когда он бодрствовал ночью, то он взывал к Аллаху с мольбами и рыданиями. Однажды Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, видя это его состояние, спросила: «Почему вы рыдаете? Разве Всевышний Аллах не простил все ваши грехи?» Почему он рыдал, взывая к Аллаху с мольбами? Потому что он сам сказал, что сатана находится в крови человека. И про себя он сказал: «Мой сатана стал мусульманином». Поэтому относительно святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не могло возникать никакого вопроса о том, что сатана может создать в нем духовные болезни. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Мое спасение тоже зависит от Всевышнего Аллаха, поэтому мне необходимо постоянно поклоняться Всевышнему Аллаху». Если святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, так рыдает пред Всевышним Аллахом, то никто не имеет права говорить, что ему не надо следить за тем, что он предпосылает на завтра, или ему не нужно искать милости Всевышнего Аллаха. Так что всегда надо быть активным, и всегда надо анализировать свои деяния, поступаем ли мы в соответствии с богобоязненностью или нет. Всегда надо просить милости у Всевышнего Аллаха. Всегда надо думать о том, как я могу спасти свою веру. Во втором аяте, который я прочитал, Всевышний Аллах изрекает: «И не будьте подобны тем, которые забыли Аллаха, поэтому Он заставил забыть их души свои». बस हर वक्त होशियार रहने की ज़रूरत है, हर वक्त तक़वा पर चलते हुए अपने कामों और अपनी हालतों के जायज़े लेने की ज़रूरत है।
हर वक्त अल्लाह ताला से उसका रहम मांगने की ज़रूरत है, हर वक्त ये ख्याल दिल में रखने की ज़रूरत है। Я уже привел пример, что духовно больные люди не считают себя больными, они даже считают сумасшедшими и безумными тех, которые сообщают им о том, что они больны и они нуждаются в лечении. क्योंकि फिर अल्लाह ताला Их духовные болезни заставили их забыть о своих душах. कि रूहानी बीमारी वाले И итогом этого не бывает ничего иного, кроме разрушения и гибели. बीमार समझकर उनका इलाज करवाने Надо помнить о том, что есть три вида тех, кто забывает Всевышнего Аллаха. Первые — это те, кто вообще отрицает сущность Всевышнего Аллаха, и они открыто утверждают, что Бога не существует. Таких людей сейчас много, и они считают себя образованными и гордятся своим образованием. याद रखना चाहिए И посредством интернета, и посредством СМИ ताला को они отравляют умы молодых людей, не достигших зрелостей. जो हमें उमूमन दुनिया में नजर आते हैं Второй тип таких людей ताला से — это те люди, которые не верят во Всевышнего Аллаха, तो वो लोग перед которым им предстоит предстать и отвечать за то, что они сделали. और बड़ी हटाई से कह देते हैं Но они верят в то, что Бог существует, и Он создал Вселенную, बड़ी तादाद но, несмотря на это, они не слушают Всевышнего Бога и не поступают так, как им повелевает Всевышний Аллах. और ये लोग मीडिया और इंटरनेट और मुख्तलिफ तरीकों से नौजवानों और कच्चे जहनों को Третий вид таких людей — это те, кто полностью погрузились в свои мирские дела и забыли Бога. तमाम ताकतों वाले खुदा पर नहीं है। Они иногда читают намаз и возносят мольбы, но не делают этого постоянно. Они не обращают внимания на то, что Всевышний Аллах обязал их совершать молитву 5 раз в день. जिसने दुनिया को पैदा Одним словом, истина состоит в том, चल रहा है что они забыли Бога. И они дошли до такой степени, где начинается деградация нравственности и духовности, и в итоге они утратили свое душевное спокойствие. कभी ख्याल आ जाए Они всегда отдают предпочтение своим мирским делам कैदगी नहीं है। и считают, что сначала надо делать мирские дела, एक मोमिन के а дела, связанные с Богом, можно делать позже, बहरहाल потому что в мирских делах यकीनी है они видят свои выгоды, удобства и роскошь. वो आखिरकार ऐसी Но Всевышний Аллах говорит, जहाँ उनका что из-за их полной погруженности в мирские дела और रूहानी तनज़्ज़ुल भी Он заставил их забыть души свои, और आखिरकार и они никогда не обретут душевное спокойствие. समझ तो ये हैं Одним словом, कामों में Всевышний Аллах говорит верующим, если в вас есть богобоязненность, खुदा ताला के हक если вы верите во Всевышнего Аллаха и в Его единобожие, ज़ाहिर вы должны прожить свою жизнь согласно тем условиям, о котором вам сообщил Всевышний Аллах. फरमाया है कि ऐसे लोगों के Эти условия следующие. साथ ऐसा सलूक करता है Всегда смотрите на последствия ваших деяний и будьте убеждены в том, что Всевышний Аллах видит каждое ваше деяние. बस मोमिनों को Когда человек будет об этом думать, की तकवा он сам почувствует, что он обретает все больше и больше милости Всевышнего Аллаха. उसकी वहदानियत पर Я помню, ईमान और यकीन когда я находился в служебной поездке в Кении, तो फिर там произошла встреча с одним известным политиком, и он сообщил мне, что он получил очень большую пользу от одного совета, который ему дал 4-й халиф обетованного Мессии. Да будет милостив к нему Всевышний Аллах. खुदा ताला तुम्हारे Этот совет состоял в следующем.
Прежде чем начать каждое дело, надо подумать о том, что Всевышний Аллах смотрит на вас, и Он знает обо всех ваших деяниях. И у Него есть запись всех ваших дел. Я не помню, был ли этот политик мусульманином или христианином, но если он смог получить пользу от этого совета, то почему этого не сделать истинно верующему, которому Всевышний Аллах настоятельно поведал об этом? Верующий всегда должен помнить о последствиях каждого своего деяния. И всегда надо помнить о том, что каждое его деяние видит всемогущий и всезнающий Бог. Поэтому каждое дело он должен совершать ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Если у него не будет таких мыслей, то в результате он забудет Бога. И Аллах изрекает, что тогда он станет одним из числа порочных. В этом аяте Всевышний Аллах использовал слово «фасик», «порочный». И этим он сообщил верующим, что если они не будут поступать в соответствии с богобоязненностью и не будут следить за тем, что они предпосылают на завтра, и не будут поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха, то они станут теми порочными, которые приступают пределы Всевышнего Аллаха, которые совершают грехи, которые не подчиняются Ему и которые отдалены от истины. Одним словом, если мы не будем следить за своими деяниями и не будем оценивать их по тем критериям, о которых нам сообщил Всевышний Аллах, то это является очень опасным духовным состоянием. Первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, давая разъяснение этого аята, изрекает: «И не будьте подобны тем, которые забыли Аллаха, поэтому Он заставил забыть их души свои. Это они и есть порочные». То есть они оставили Бога, который является источником святости и милосердия. И они хотят достигнуть успехов посредством своей дерзости и хитрости, подобно лисе. Хазур поясняет, выражение «хитрость лисы» в языке урду используется в качестве идиомы, и оно используется в отношении очень хитрого человека. Далее он изрекает: человек в жизни сталкивается со многими трудностями и нуждами. У него существует много потребностей, например, потребность в питье и пище. В жизни у него бывают друзья и враги, но величие богобоязненного человека состоит в том, что он никогда не поступает против Всевышнего Аллаха. И он всегда помнит Всевышнего Аллаха, и он всегда отдает предпочтение Аллаху перед своими друзьями и другими мирскими вещами. Например, если кто-то очень сильно надеется на своего друга, может случиться так, что когда он будет нуждаться в помощи своего друга, вполне возможно, что его друг уже покинет этот мир, или он сам так будет погружен в свои проблемы, что не будет в состоянии ему помочь. Или человек очень сильно уповает на какого-то чиновника, и вполне возможно, что когда он будет нуждаться в его помощи, его уже перевели в другое место. Или если он очень сильно уповает на помощь своих родственников, то вполне возможно, что в то время, когда он будет нуждаться в их помощи, Всевышний Аллах сделает так,
что они будут находиться далеко от Него, и таким образом они не смогут помочь Ему. Поэтому не надо разрывать связь ни на одно мгновение с тем Богом, который всегда пребывает с нами и в этой жизни, и после смерти. Всевышний Аллах изрекает: «Не будьте подобны тем, которые забыли Всевышнего Аллаха». И в результате эти люди не будут спасены от бедствий, от печали, от презрения. И вполне возможно, что это презрение они испытают даже от своих друзей. Те люди, которые разрывают связь со Всевышним Богом, являются порочными и грешными, и у них отсутствует истинная вера. И в них не только отсутствует истинная вера, но они не проявляют сострадания к творениям Всевышнего Аллаха. То есть они не выполняют своих обязанностей по отношению к людям и по отношению к Аллаху. Так что каждый из нас должен поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха, и каждое наше деяние должно соответствовать повелениям Всевышнего Аллаха. И вместо того, чтобы отдавать предпочтение своим временным выгодам, надо отдавать предпочтение своей будущей жизни. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность следовать этому. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.